значит, глядите мелькает солнце свет. Пола слезы лить напрасно, нам нельзя домой вернуться, верит ему не нельзя. Обещаю, оберегай.
покой сестры своей и облегчает ей тоску разлуки. Беседой ласковой своей тебя прошу о том, как брата, изволь услуга за услугу, тебе немало я обязан.
посадим. Дружины нет, а Игорь надо лечь, чего зевать, чего нам опасаться, чего за князя постоим. И даже в Донивала, чего бояться рать ушла. Князья на всех походе, подмоги нет, по всем если ж мятеж. Дружины там, побиты все давно, да и князья, убиты все. И так народ, скорее засыпайте, и так скорее на площадь выставайте, вы не вместе с Игорем, с Владимиром посадим, чего бояться нам. И так вперед.
играйте трубы. Thank you.
полем. И гибель всех моих полков честно за Родину головы сложивши. Погибло все, и честь моя, и слава, позором стал я земли родной. Плен, остынный плен, вот удел отныне мой. Да мысль, что все винят меня, отдайте, дайте мне свободу. Я мой позор сумею искупить. Спасу я честь свою и славу. Я Русь от недруга спасу.
даже слова молвить. Давно хотелось мне сказать тебе. О тебе. Князь, гляди, восток олеет, и свет зари разгонит ночи мрак. И для тебя, и для Руси заря настанет, а средство есть, я средство знаю. И коней лихих тебе достану я. Беги из плена ты потайно. Что? Где князю бежать из плена потайно? Где? Подумай, что ты говоришь. Князь, прости на смелом слове, подумай ты о том, что я сказал. Не для себя, а для Руси бежать ты должен, ведь ты спасаешь свой край родной, веру, народ свой. Подумай, князь. Бежать нам, да разве можно? Ведь я упала на поруках. Оставь меня. Ведь клятвой с ханом ты не связан, князь. Креста на том не целовал ты, Каяре, и взят с дружиной в плен, мне отдан.
давно поруки, а у меня ты гость, тебе почет у нас, как хвал, все мое к твоим услугам, сын с тобой, дружина тоже, ты как хан здесь живешь, живешь ты так, как я. Сознайся, разве пленники так живут? Так ли? О нет, нет, друг, нет, князь, ты здесь не пленник мой, ты ведь гость у меня, дорогой. Знай, друг, верь мне, ты, князь, мне полюбился, за отвагу твою, да, за удаль в бою, я уважаю тебя, князь, ты люб мне был всегда, знай, да, я не враг тебе, князь, а хозяин я твой, ты мне гость дорогой, так поведай же мне, чем же худо тебе. Шатер, возьми булат заветный, меч дедов, немало вражьей крови, мечом я этим пролил, не раз в боях кровавых, ужас смерти. Пощады ты не просил, князь. Ах, не врагом бы твоим, а союзником верным, а другом надежным, а братом твоим мне хотелось бы. Тиши пленницу, с моря дальнего чаду невольницу, из-за Каспия, если хочешь, скажи только слово мне, я тебе подарю. У меня есть красавицы чудные, косы, как змеи, на плечи спускаются, овчи черные влагой потернуты,
нежно и страстно глядят из-под темных бровей. Что ж молчишь ты?
я тебе подарю. Ждешь ли?
Моей женой, моей женой,
скорей, сбирайся в путь. Не видит нас никто, заснули сторожа. Коней я приготовил, и у реки я буду ждать тебя и княжича. Отец твой, дает ли он согласие на свадьбу? Нет, нет. Пока мы с ним в плену, о свадьбе и думать не велит он. Вот как? Нет, мой отец добрее. Меня сейчас он выдаст за тебя. Уйди отсюда, сюда идут. Нет, я слышу шаги, то мой отец. Владимир, сын, что значит это? Зачем ты здесь, княжна? Аль половецком полону сам половцем ты стал и родину забыл. Ты слышишь? То знак условный. Заметьте, она лежат. Oh!
Болото, некуда, некуда,
В леса! Постой! Погоди! Дай сроку! Нашел! Видишь? Колоколь-то! Понял, понял! Звонить, что ли? Зачем звонить? Жили мы будем, сыты будем, целы будем, с хлебом будем, а с умом будем и с вином. Звони, зови народ! На радостях и себя пропьешь, князь!